Всем доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости канала. И снова с вами канал «Что от вас скрыто». Я всех поздравляю с началом весны. Сегодня 1 марта. Давайте погадаем. Значит, загадывайте себя, смотрящие меня дамы, короли. Загадывайте себя. У меня в раскладе крестовые, червовые, главные герои. Давайте посмотрим на март месяц. Какова перспектива, что стучит, что гремит, на пороге стоит. Загадывайте себя, вот, проговаривайте ваши имена, а также мужчин или женщин, которые вы хотите узнать про них, что там их ждет в марте месяце, да. Вот, пробуждение природы, пробуждение чувств, может быть, у кого-то возобновление встреч, свиданий и так далее. Тема у меня, как всегда, касающихся пары, поэтому поехали. Ну, немножко, может быть, и финансы посмотрим, и также карьерный рост у кого-то ожидается. Так, ну что, у нас с вами снова я, ваша Елена. Давайте будем смотреть и разбираться, что покажет и расскажет нам сегодняшний расклад. Смотрим преддиагностику. Прямо сегодня, прямо сейчас, первый день весны, на пороге каких перемен вы стоите. Знаете, как-то карты пока выходят не очень такие радостные. Кто-то точку ставил. Ну, вот червовая дама, у нее в дома все хорошо, но, возможно, тайно плачет, слез своих никому не показывает. В любви не повезло. Так, у кого-то соперница была, девочки. Так, поехали дальше смотреть. Так, 1 марта. Так, здесь идут финансы на увеличение. Так, значит, здесь дама, допустим, старше по возрасту короля крестового, будет сама, может быть, к нему проявляться. Или ждет его проявления для любовного разговора. Свои дороги она любовно откроет. Возможно, молодой человек уже дорос до короля. Вот, оставлял за спиной ее жизнь, свидание. Так, ну здесь, смотрите. Так, что я вижу? Так, я вижу, что... Так, здесь позвонит, напишет, девочки, позвонит, напишет. Вот. Ну и в интересе держит даму червовую. Так, давайте с позиции червовой дамы смотреть. Королей мы очень часто, ежедневно смотрим. Март месяц — это наш, женский. Мы будем ждать поздравления от наших любимых мужчин. Так, ну что, давайте будем смотреть на пороге, что стучит, что гремит, на пороге стоит для дам червовых. Так, загадывайте свои тайные желания. Сейчас мы посмотрим, исполнятся они, не исполнятся. Так, поехали. Расклад коротенький, каждого дня. Так, наличные расклады, номер телефона на экране дан. Девочки, не надо звонить, пожалуйста, не звоните. Звонки срывают расклады. Поэтому письменное обращение всегда всем отвечу. Так, кашель, как видите, еще не прошел, поэтому приношу извинения. Камера включена, отключаться не буду. Так, поехали. Все для этого делаю. Лечимся, да, выздоравливаем, не болеем, и вам того же желаю. Так, тайные ваши желания, а также мысли. Мысли. Так, мысли. Мысли. Так. А стучит на пороге, стоит по скорой дорожке для какого-то серьезного разговора, для жизни даже, может быть, к вам спешит
крестовый валет, то есть молодой. В душе, возможно, он молод, неважно, сколько ему лет. Тут для жизни, здесь, возможно, какие-то бланки, документы по закону. Здесь даже девочки с предложением руки и сердца, и, возможно, даже с букетом. Вот к 8 марта, девочки, кто очень долго ждал, находился в отношениях, в подвешенном состоянии, качали вас на качелях. Вот, мужчина то отдалял вас, то приближал. Вы не знали, где он, с кем он и что происходит в его жизни. То, смотрите, он прям вот поспешит к вам. Вот. Ну, а вы, да, вы, возможно, злитесь на него и даже, возможно, и разговаривать со многими не захотите. Вот дамы разные ко мне приходят, да, на расклад. То есть вы можете дверь закрыть. То есть все, вот этого мужчину, допустим, или молодого человека я в свою жизнь не впущу. Он правильно себя повел. Так, решение будет, да, ваше окончательным и бесповоротным. Вот это стучит в вашу дверь, а стучит с предложением руки и сердца. Так, вы, знаете, вы на пустое поставите, и вот я говорю, тут разговаривать с некоторыми не будете. Много слез принесено вам, но сейчас, возможно, да, мужчина понял вашу ценность. Так, возможно, придет для того, чтобы повиниться, покаяться перед вами. Так, здесь, знаете, если даже, допустим, мужчина, были какие-то прошлые отношения у него, он вам реально будет объяснять, что там все завершено. Видите, никакой другой дамы он уже не допустит. Так, на будущее смотрите. Ну что, вы, пожалуй, согласитесь на свидание. Может быть, виртуальное, то есть будете переписываться с этим королем, ну и опять-таки будете наблюдать за его действиями и поступками по отношению к вам. В ваших планах, конечно, я могу сказать, да, у вас есть дети, у многих смотрящих меня дам, ребенок, дети, вот, и вам вот кажется, что уже на личной жизни пора бы ставить точку, то есть нет у вас уверенности, что что-то получится. Так, тайное желание у вас, значит, ждете желанного звонка, предложения руки и сердца. Также здесь крупная сумма денег может сюда входить. И многие дамы очень хотят купить собственное жилье. Если, допустим, еще до этого не получалось, мои хорошие, у вас все получится. Вот видите, вот эта карта вам прекрасная выпадает. Так, надеетесь вы на крестового короля, на свидание с ним, вы любите его, хотя боитесь в этом признаться даже самой себе. Вот, и встреча будет, обязательно будет, разговор состоится любовно, вы даже готовите себя к этому. Вот так вот, мои дорогие. Так что все стучит, все гремит, и уже на пороге у вас стоит. Остаются считанные дни. Потерпите до 8 марта. Так, здесь разговор с крестовым. Ага. Так, ну, он будет вам, да, с болью в сердце рассказывать, как он по вам болел, страдал, что чувств к другой даме у него нет, и вы его жизнь, понимаете? Вот опять посмотрите, как прекрасно выпали карты. Придет в ваш дом, и вы его жизнь. Тут реально для жизни. Вот и в ваших мыслях, то есть ваши мысли и ваши желания с ним совпадут. Вот прям в ближайшее время, девочки, в марте месяце ждите хороших и прекрасных перемен. Стучат, гремят, на пороге у вас уже стоят. Рассмотрят меня дамы возрастные, конечно, со мной не согласятся, может быть, которым 70 лет, скажут, какая свадьба, какое колечко и какой ЗАГС, да, вот. Тут надо уже думать о чем-то о другом, да. Так, ну посмотрим. А молодые, да, девочки, перспектива хорошая. Вот. Очень хорошая, поэтому давайте посмотрим, сбудутся ли ваши планы, желания. Так. Загадали себя? Посмотрим. Вот эта колода у меня для привлечения денежек, чтобы прям вот они вот так прилипали к вашим рукам. Доллары. Вот у меня здесь 500 евро даже. В общем, много-много денег. Я вам желаю всем. Это, наверное, желание каждой дамы быть обеспеченной, как финансово обеспеченной. Так, для вас, для дома, для сердца было, что в вашей жизни было и что будет, и чем же дело закончится. Для вас, для дома, для сердца было, будет. Для вас
для дома, для сердца. Было, будет. Смотрим. Так, для дамы Червовой. Очень вы душевно, девочки, болели, когда не общались с ним. И когда мужчина, вы думали, что он, если не с вами, то он общается с другой дамой. То есть свидание у него с Бубновой. Так, вы так думали. Для вас, для вашего дома вы плакали по нему, злились на него. Посмотрите, как все печально было. И плакали и злились, но это все равно мужчина, который на вашем сердце, в ваших мыслях, в вашей голове и в вашей душе поселился навечно, наверное. Так, ваше сердце, да, вы знаете, во-первых, вы ждете подарка от него в такой день, да, как вот 8 марта, цветы и подарки, свидание хотите. Ну и, конечно, именно с ним вы только строите свои планы на жизнь. Так, дальше. Что было в вашей жизни? А было, знаете, что чуть-чуть вот вмешательство, значит, общение с Бубновой чуть-чуть не разрушило ваши отношения. Это было. Вот. И что будет? Давайте посмотрим. А будет, посмотрите, какая прекрасная карта. Вы видите, вот неважно, сколько лет вашему загаданному королю, но он как мальчик побежит в будущее с вами, свой дом вам предложит. Кто-то, допустим, прям вот если не ЗАГС сразу, то хотя бы давай жить вместе или давай поженимся. Потому что вы в интересе, вы из его интереса никогда не уходили. Вы для него очень ценная женщина, девушка. И сердце ваше успокоится. Ну, здесь вот финансовым королем, то есть, возможно, у вас будет право выбора, то есть из двух королей, крестовый и бубновый вы будете выбирать. Но также, может быть, вы увидите уже в своем загаданном мужчине, которого вы сегодня загадали, какую-то ресурсность. То есть мужчина, он не бездействовал, он все это время, оказывается, не обманывал меня и не общался с другими дамами, а зарабатывал денежки. Кто-то строил дом, кто-то приобретал жилье для того, чтобы здесь финансовым королем ваше сердце успокоится. Но, скорее всего, это будет все-таки король крестовый, потому что других королей вы в свою жизнь не впустите. На этом я расклад закрываю. Желаю вам чисто женского счастья. Пусть исполнится в этом месяце все ваши заветные желания и мечты. Ну а с вами была ваша Елена. Всех люблю, ценю и благодарю за вашу обратную связь, лайки, подписки, комментарии. Вот. До новых встреч!